Всем привет, вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте посмотрим сегодня. Не знаю, что посмотрим, потому что смотрите вы не очень активно, свои темы не предлагаете. Я вам пишу периодически некоторым из вас, да, или говорю вам во время раскладов. Предлагайте свои темы. А то многие из вас после раскладов пишут: не мое, не мой расклад, не моя тема. Так пишите, девочки, пишите. Я вам зачем это говорю-то? Чтобы вы писали, а не чтобы просто вот мимо ушек своих прелестных пропускали. Пишите то, что вас интересует. Я же все равно рано или поздно доберусь до вашего комментария, правильно? Прочитаю, будет вам расклад. Написали, не ответила, не знаю. Пишите в следующем раскладе, под следующим, там, в следующем комментарии, под следующим раскладом. Все равно будет вам расклад на вашу тему. А так, конечно, понимаю, там один не подходит. Он и не может один расклад подходить всем абсолютно. Что-то там из него может подходить, что-то нет. Кому-то 5% подойдет, срезонирует, кому-то 95%, понимаете? Тут вот такая вот история. Поэтому, ну, приглашаю вас на личные расклады. Там уж все по своим местам встанет и расставится. Ладно, а сегодня у нас... Давайте сделаем. Стучит, гремит. Стучит. Гремит. Дверь откроет. И сердце успокоит. Интересно, как у вас сегодня. Как у вас тут все интересно, девочки. Ну, давайте смотреть ваше интересное. Смотрите, что вам стучит. Ну, карта такая немножко метафорически, да, написано на ней: выйти буквально, да, из какой-то ситуации, бросить что-то, выйти из зависимости. Ну, тут нарисованы руки, которые ломают сигарету. Может, у кого-то буквально так и проиграется, что вы бросите курить. То есть вот это вам стучит. Может, вам порекомендует кто-то, посоветует. Может, вы сами уже твердо к этому шли, да, как бы уже в последнее время, и вот все-таки решили сделать это. Это про вредные привычки, это про любые зависимости, зависимости от людей в том числе, там, от какого-то мужчины. То есть вот вы решили с чем-то закончить. Вот это вам стучит. Ну и что, удастся вам тут на стук отреагировать? Да. Чем быстрее вы это сделаете, потому что, ну, рыцарь мечей все-таки у нас карта стремительная, да, тем быстрее получите результат. А дальше мне вообще тут, вот мне бы такое выпало, я бы вообще, наверное, счастливая была. Дальше идет карта удача, везение, фортуна. То есть стучит, гремит, да, гремит вам. Видимо, плюшка вам от высших сил за то, что вы правильно выходите из ситуации. Или, наконец-то, уже таки разродились девочки выходом из какой-то зависимой ситуации, из зависимых отношений, да, выход. Вот, смотрите, да, вот чем быстрее вы это сделаете, тем быстрее будет результат. Смотрите, как карты спели прямо, да. И далее вам плюшка. Да и не одна тут. Вот представляете, не одна. Сегодня прям день плюшек. Раздаю прям плюшки, девочки. Тут вообще вам. Смотрите, удача, везение, фортуна. Вы можете выиграть что-то. Так что вот кто там, может быть, верит в это, да, в свою фортуну, ну, может, купите билетик себе какой-то, поучаствуйте где-то в какой-то лотерее, в розыгрышах каких-то. То есть, смотрите, вам вот, если вы выходите, опять же, то есть стремительно и правильно из зависимой ситуации, у вас, у каждой из вас своя, да, ситуация какая-то, то, значит, вам тут плюшка будет. То есть вы можете что-то выиграть. Давайте посмотрим, что тут про это у нас. Я даже ничего не буду больше доставать вот под эту карту. Девятка пентаклей. То есть вы можете... Понятно, что все не выиграете, девочки. Ну, это же понятно. Ну, кому-то из вас крупно повезет. Вот реально. Что такое девятка пентаклей? Это классно, это здорово, это прибыль, да, это материальный достаток, это успех. Это то, что вам позволит стать самодостаточной, быть самодостаточной, да, это какое-то приобретение вы сможете. Девочки, банально вам сейчас скажу, да, бросаете курить, экономите на сигаретах, вот вам будет прибыль. С учетом того, сколько стоит пачка сигарет, представляете, сколько вы там за год сэкономите. Вот вам и шуба, и все остальное. Ну, это так, к слову.
А вообще, вот, понимаете, за правильный выход вам награда. И тут везде почему-то о награде, о прибыли. Уж так сегодня как-то вот карты выпали. Дальше. Девятка пентаклей. Удача, везение, фортуна. То есть именно в денежном плане, да, то, что позволит вам чувствовать себя свободной, спокойной, уверенной в себе. Здорово. Далее, вот вы не поверите, дальше карта. Получить прибыль. Прибыль, получить что-то. Ну вот как это вот все можно? Я не знаю, как это собралось сегодня здесь в одну кучу. Лишь бы ничем не изгодить тут это дело. Знаете, мне хочется почему-то вот по карте умеренность, ну уж не знаю я почему, ну вот так вот мне идет, да. Ну, получите вы эту прибыль, девочки, если, ну постарайтесь вы ее там никуда попусту, вот, ну, ни на что истратить, да. Постарайтесь не истратить ни на что. То есть на пустяки, на какие-то, на глупости. Может быть, умерите, да, там свои аппетиты. То есть, что у нас такого умеренность? Это в любом случае все ограничения, правда? То есть замедлитесь, ограничьте себя в чем-то. Ну, не шикуйте, может быть, да, потому что вам на более что-то серьезное такое пригодится, быть может. Вам же тоже тут не просто так, да, дают. Вы заработали, заслужили, вот возьми, но только потрать с умом, опять же. Ну, расслабиться, говорят, можно, девочки, потому что здесь карта такая очень похожая на тройку кубков. Вообще сидят три девчонки, тут, я не знаю, в сауне, в баньке, с полотенчиками на головушках на своих красивых, все довольные и счастливые, с бокальчиками вина. И карта называется расслабление. То есть можете себе позволить. О, как! Это у нас кто такой тут нарисовался под конец расклада? Знаете, что я вам скажу? Если вы тут расстались со своим вот этого, бросили как вредную привычку, то как минимум мой вам совет, зайки мои, не треплитесь о том, что если что-то там получите, я не знаю, наследство, выигрыш, там, еще что-то, не треплитесь, да? Вы его только разозлите, он потом вам здесь устроит, не знаю, Варфоломеевскую ночь. Ну или ледовое побоище, не знаю, что угодно устроит. Он не переживет вашего успеха, понимаете? У него кризис, он пойдет кризис делать вам. Будет внедряться тут опять в ваше пространство, да, правдами и неправдами, девочки. То есть он устроит вам вот опять тяжелые какие-то времена. Так что вы тут расслабиться себе, конечно, можете позволить, но не расслабляйтесь до такой степени, чтобы этот опять втерся там к вам в доверие. Ну ладно, если пустите, если вытрется в доверие, то что будет? А что будет-то? Ничего хорошего не будет. Вот вы победили, да, вы там вот вредную привычку победили или зависимость какую-то там, в том числе от человека, да, от какого-то, от отношений, от каких-то. Вот вы победили. Вот ваша колесница, у вас прорыв, вас чем-то даже высшие силы, да, наградили там, дела пошли в гору, да, начальство заметило, вас повысили. То есть вот удача, фортуна, везение, прибыль, получить что-либо, да, с умом потратить, да, это или вложить куда-то. Девятка пентаклей, карты обалденные все. И вот тут на вот это вот, на ваше, значит, то есть, когда вам было трудно, оно там куда-то скакало, прыгало. Как у вас тут, значит, подфартило вам, да, и оно тут как тут. Так вот вам говорят, вся вот эта вот ваша победа, вся вот эта вот ваша колесница, она просто сведется к нулю, если он обратно в вашу жизнь вернется. То есть, если рядом с вами он, нифига у вас не сложится, понимаете, вот в плане сделать себе какой-то финансовый тыл. Вот и подумайте теперь, что стучит вам бросить что-то вредное для себя, в том числе вредные отношения какие-то токсичные, отравляющие, да. После этого у вас возвращается к вам, если вы это потеряли, утратили за последнее время, да, удача, везение, фортуна.
прибыль какая-то получается. Плюс вот еще девятка пентаклей тоже об этом. Но говорят, поспокойнее будьте с деньгами, не надо направо-налево их расшвыривать, вложите во что-то, наверное, серьезное, либо приобретите что-то серьезное. После чего там, ну, вот то, что останется от приобретения, от серьезного, можете расслабиться. И не надо никому ничего рассказывать, девочки, потому что счастье любит тишину. Тут ваш бывший опять может проявиться на вашу-то такую-то удачу, да. Или просто на то, что вот у вас, смотрите, вы бросаете что-то, да, вы ходите, вот все, вам начинает вести, вы в ресурсе, да, снова. Ну и у нас вот такие вот товарищи, они на что подтягиваются? Конечно, на ваш ресурс. Любой ресурс. Денежки, там, я не знаю, подъем энергии, да, ну вот все что угодно. Поэтому стучит вам, бросить вредно, гремит вам удача, везение и фортуна, да, прям вот с девяткой пентаклей аж вот под ручку здесь, да. Дверь откроет, вот получите эту прибыль там, или, ну, прибыль, вот не обязательно же денежная что-то, да, кто-то там, ну вот, потом напишите мне, что у вас там за прибыль, а. Просто я ж не могу сейчас все возможные варианты, да, вам перечислить. Придержите вот это, то есть не транжирьте, да. Как-то умненько поступите с тем, что вот вам свалится на голову. Не знаю, должность это новая, выигрыш в лотерею, наследство какое-то там, не знаю, от дядюшки из-за границы или от тетушки. Ну, я вообще так, к примеру. Вот. Вот если вы хорошо распорядитесь вот этим чем-то, можете потом немножко расслабиться. Ну, транжирить не надо и трещать об этом на каждом перекрестке не надо. Потому что в вашу жизнь иначе вернется тогда вот то, от чего вы так долго избавлялись. Не знаю, запьете, закурите, бывшего пустите. И все испортите. И тогда все ваши планы, они могут остаться опять только на уровне планов. То есть двойка жезлов. Да, вот сейчас вот у многих из вас будет какой-то переломный момент, потому что вы завершаете один этап жизни, начинаете другой, поэтому не портите себе ничего. Если уж решили избавляться от чего-то, кстати, смотрите, избавиться можно от чего еще? От залежей от каких-то дома, да, от старого какого-то хлама ненужного, который мы все время складываем, думаем, блин, потом похудею, еще поношу, да, там, или я не знаю, что-то. Отнесите в церковь, раздайте бедным, я не знаю, вот, ну, бедным, некрасивое, наверное, слово, да, ну, нуждающимся, многодетным, да, вот, малоимущим, да, так скажем. Придумайте, куда это деть, то, что вы не одевали там уже, ну, ладно уж, не скажу год, хотя бы там уже. Ну, не скажу, там 3 года не одевали, да, вот год хотя бы не одевали, уже, наверное, уже и не оденете, я так думаю. Ну, вот по себе, наверное, у меня так, например, если вот что-то по какой-то причине зависла тряпочка в шкафонере, значит, вот она там как-то и потом и прижилась в шкафонерчике-то. То ее некуда надеть, то я выросла из нее, то пока снова там стройнела. Не знаю, сезон на эту тряпочку закончился, да, то есть там уже не актуально ее стало одевать, там какие-нибудь брючки классненькие там или платьица, да, то есть все уже там зимние пора одевать. Ну, в общем, вот так вот. Поэтому не храните ничего, я не знаю, девчонки. Не делайте там каких-то бешеных стратегических запасов тряпок. Запасайтесь лучше мудростью. Вот это то, что никогда не отяготит ваши плечи, и то, что всегда пригодится в жизни. Так что вот. Сердце вам успокоит, если вы всем правильно распорядитесь тем, что вам вот кому-то буквально свалится, да, вот это вот. Если вы всем этим распорядитесь правильно, это действительно успокоит ваше сердце, да, и ваши планы не останутся только лишь планами, да, по страшному суду. Ну вот что заслужили, то и получите, вы понимаете? Все правильно сделаете, правильно и наградят вас. Неправильно сделаете, вас возьмут и снова поместят в какую-то неприятную, похожую на предыдущую ситуацию. И это может быть связано с вашим бывшим. Вот, то есть я вас предупредила. Уходя, уходи. Назовем это так. Что-то побросали там, значит, ну и все, и не возвращаемся больше к этому. Ни к чему. Ну все, наверное, на этом. Еще раз вам напоминаю, девочки, предлагайте ваши темы для раскладов.
Прям вот под видео, да, под просмотренным. Комментарии пишите, напишите. Вы вот все равно же комментарии пишите, да, ну не мой сегодня расклад. Так, ё-моё, напишите, какой ваш. А под следующим еще напишите, какой вам надо. Вообще никаких нет проблем. Будем делать то, что вам хочется смотреть. Ну, я думаю, что мы с вами договорились, да? С завтрашнего дня прям буквально повально тут мне вот начнут письменные грамоты от вас поступать с темами раскладов. Все, всем пока.